Меня зовут Галина. У меня сломались диваны, то есть не раскладывались, сломан был механизм. Раскладывать было очень сложно. То есть нужно было применить инородные средства, чтобы разложить диван. Нашла по интернету, Валерия вызвала, сделал в считанные секунды, ну не секунды будем говорить, но за короткий промежуток времени и очень качественно. Как по маслу раскладывается, все довольны, я тоже, в том числе. Спасибо.